День за днем мы следим за развитиями событий в республике и за ее пределами. Подводя итоги этой недели, я и мои коллеги расскажем о самых заметных новостях. В эфире программа «Якутия. День за днем», в студии Петр Васильев. Здравствуйте. Коротко о темах выпуска. Развитие социальной и промышленной сферы, экологии и традиционные промыслы. Глава республики Айсан Николаев с рабочим визитом посетил Булунский район. Соединить Запад и Восток России к строительству Ленского моста готовы приступить сразу после прохождения госэкспертизы. В Амге отгремело открытие 14-й спартакиады по адаптивным видам спорта «Джулур». Гостей и участников соревнований принял стадион «Олимп». Целевой указ о социально-экономическом развитии поселка Тикси подготовят в Якутии. Такое поручение дал Айсан Николаев во время рабочей поездки в Булунский район. Так, большое внимание в дальнейшей работе будет уделяться развитию морского порта Тикси. В том числе новые возможности появятся у района с открытием порта в Найбе. Глава региона также подчеркнул необходимость развития сферы оленеводства и совершенствования рыболовства. Безусловно, наша задача добиться того, чтобы все те планы, которые заявлены по концепции стратегии развития Северного морского пути по именно порту Тикси, были реализованы. Это создание здесь большого центра аварийного спасательного МЧС для всего акватории востока Северного морского пути. Это развитие морского порта как порта, куда могут заходить и иностранные суда. Это реализация вопросов, связанных с созданием в дальнейшем уже порта спутника Тикси в Найбе. Айсан Николаев также отметил, что в районе за последние 5 лет начали строить социальные объекты. Преображается поселок Тикси, вывозятся металлоломы, сносятся аварийные дома. Это, по его словам, связано с решениями президента страны, направленными на развитие арктической зоны России и Дальнего Востока. Кроме того, глава региона поручил завершить ремонт в гимназии в Булунском районе в установленные сроки. Окончание работ запланировано на 30 ноября. Я был сегодня на Арктической гимназии, вижу, что огромный объем работы идет, сумма выделена колоссальная, 120 с лишним миллионов рублей. Будут практически в школу, только стены остались, так все остальное сейчас будет меняться. Это, конечно же, уже другое качество будет школы. Ребята вернутся в абсолютно обновленную школу. Я за них рад за коллектив школы, за родителей, вообще в целом за Тикси, что вот такие проекты, благодаря решениям нашего президента по итогам съезда партии «Единая Россия», были приняты по капитальному ремонту объектов образования. И видно, что не только в крупных городах идет этот ремонт, но и в таких уже отдаленных наших арктических поселках, как поселок Тикси. В Якутии готовы немедленно приступить к строительству Ленского моста после прохождения госэкспертизы. Планируется, что основная конструктивная часть объекта будет завершена до конца 2027 года. По словам вице-премьера Кирилла Бычкова, особое внимание к строительству моста со стороны президента России доказывает важность объекта для всей страны. Он подчеркнул, что Ленский мост свяжет логистикой весь Дальний Восток, понизит цены на потребительские товары и позволит улучшить жизнеобеспеченность и безопасность людей. Уникальный проект, потому что таких проектов ни в мире, ни у нас в стране нету. Хорошо, что занимаются этим проектом крупнейшие научно-исследовательские и проектные институты, в частности, которые строили и Крымский мост, и мост на остров Русский в Владивостоке, и огромное количество мостов через различные реки наши российские. Но самое главное, что это, конечно, будет уникальный проект, и там будут применены все самые новейшие технологии, поскольку на вечной мерзлоте такого объекта не было никогда. Вторая погодная категория будет присвоена аэропорту Якутска. Глава Федерального агентства воздушного транспорта поручил завершить реконструкцию в установленные сроки. О том, что еще изменится в работе главной воздушной гавани региона, расскажет Александр Хавренко. В Якутии продолжаются масштабные работы по реконструкции и строительству аэропортов. На сегодняшний день по 6 объектам работы уже завершены, на 7 объектах реконструкция продолжается. Еще несколько объектов находятся в проекте. Кроме того, Якутия включена в пилотный проект по дистанционному обслуживанию полетов, когда управление полетами в одном аэропорту происходит из другого или из центра обслуживания полетов. В Якутии новейшие технологии будут внедряться на базе Якутского центра обслуживания полетов и аэропорта Маган.
И мы сегодня посмотрели, какое оборудование уже установлено. Это связано с обеспечением безопасности полетов, это связано с сокращением расходов на обслуживание воздушного движения. Обсудили также вопросы развития авиакомпании «Якутия», «Алроса» и компании «Полярные авиалинии». Вот. Мне представляется, что развитие авиатранспортного комплекса в Республике Саха-Якутия идет достаточно успешными темпами. Строительство и реконструкция аэропортов только силами республики была бы невозможна. Поэтому в этом направлении Якутия и Росавиация работают в тесной связке и контакте. Одним из крупнейших объектов программы реконструкции является взлетно-посадочная полоса аэропорта Якутск. После ремонта и удлинения полосы столичный аэропорт сможет принимать большие магистральные самолеты, а также самолеты Б-200 МЧС России. У руководителя Росавиации возникло несколько вопросов по проблемным моментам, связанных с работами на полосе. Возможные пути их решения были рассмотрены на совещании с главой региона. По аэропорту Якутска у нас график очень жесткий. Мы сегодня уже констатируем, что из-за некоторых вопросов есть вопросы по срокам строительства, но при этом мы все понимаем, что этой осенью работы должны быть завершены, и мы должны уже входить в зимний сезон с полностью реконструированной взлетно-посадочной полосой и со всеми работами по припортовой инфраструктуре уже полностью завершенными. Также на совещании было принято важное решение о переходе аэропорта Якутск во вторую категорию, что позволяет воздушным судам совершать посадку с двух сторон взлетно-посадочной полосы. Для Якутии, особенно в зимний период, это решение очень важно и позволит сократить требования по видимости в условиях тумана. Александр Хавренко, Георгий Григорьев, Якутск. Обновленному городскому пространству «Быть» в Ленске вовсю идет реконструкция одной из центральных улиц бульвара Юнского. Каких изменений ждать и что о проекте думают местные жители, узнаем в следующем материале. Детские и спортивные площадки, велосипедная дорожка, смотровая на берегу реки – мечта? Нет, реальность. Проект по благоустройству улицы Аюнского с говорящим названием «Путь к реке» планируется завершить уже к концу этого года. Обновление бульвара стало возможным благодаря победе во всероссийском конкурсе лучших проектов «Малые города. Исторические поселения». На реализацию проекта отведено 120 миллионов рублей, 85 из которых выделено из федерального бюджета, остальные 35 – из районного. Работа ведется на всех участках объекта – улицы Аюнского и территории за водонасосной станцией. На улице Аюнского будут небольшие площадки, на которых будут установлены скамьи и игровое оборудование. А на площадке, которые находятся за водонасосной станцией, по просьбе участников общественных обсуждений появятся спортивные и площадки отдыха, которые предназначены уже для детей большего возраста, и для молодежи. Улица Аюнского, бывшая Алмазная, в домах по которой жили ветераны алмазной промышленности, вдохновила авторов проекта на создание уникальных арт-объектов, таких как ворота Алмазного края, круглые площадки в виде якутского календаря и метафора алмазов, необычной композиции из светоотражающих пластин. Стоит отметить, что все арт-объекты изготавливаются местными мастерами. Очень рада, что благоустраивают, и будет еще лучше. Нам нравилось гулять по этой аллейке. А сейчас, после реконструкции, наверное, будет еще лучше. Будет куда с внуками приходить гулять. Думаю, что прекрасно. Это же центр, в принципе, города. Я считаю, что это правильно. Когда увидим, тогда поймем, что это очень красиво и здорово. Так хочется, чтобы и освещение было такое, как в больших городах. К реализации проекта подрядная организация приступила в мае. Уже завершен демонтаж тротуарной плитки и системы наружного освещения. Начинается второй этап работ – устройство велосипедных дорожек и площадок. Для любителей покататься на роликах и на скейте будут оборудованы специальные места. В планах даже установка памп-трека – необычной велосипедной трассы с искусственными неровностями. На итог каждому найдется занятие по душе. Начало положено. Каким будет результат, узнаем по окончании работ. Мария Паснова, Виталий Андреев, Ленск. Современные исследования говорят, что причиной 16% всех смертей от хронических инфекционных заболеваний является загрязнение воздуха, которое в целом уже выделили как одну из основных причин сокращения продолжительности жизни в мире. За чистый воздух нужно бороться, однако эта работа не должна вестись в одиночку. О том, какие мероприятия проводятся в Якутске, чем дышат жители и гости столицы, в материале Надежды Саханской.
В Якутске выявили ухудшение качества воздуха. Всего с мая проведено 546 исследований на химические соединения, а также на взвешенные вещества. Значения проверок превышают предельно допустимую концентрацию в 3 раза. Излишнее количество вредных веществ установлено в 6 точках города из-за образования пыли. Установили превышение предельно допустимой концентрации загрязняющих веществ в 6 точках. Это по улице Автодорожная, район ДСК, улица Аюнского, район автовокзала, Лермонтова, район Ростелекома, это 98-й дом, по Покровскому тракту, 5-й километр. И по улице Хабарова, это часовня Георгия Победоносца. Впрочем, об этом говорят не только подтвержденные исследования. Мнения жителей и гостей города разделились по этому поводу. Хотелось бы, чтобы часто поливали дороги, очень редко поливают. Машин много, пыли очень много. Невозможно открыть форточку. Считаю, что у нас город очень грязный, но в последнее время стало почище. Есть недостатки. Ну, к лучшему все, это изменяется к лучшему. Одна из основных причин загрязнения воздуха в Якутске – пыль. Мелкие частицы вперемешку с песком скапливаются у дорог на прибордюрной части. На улице Ларионова, расположенной в 203-м микрорайоне Якутска, проводится уборка прибордюрных территорий. Здесь скапливается песок, который тянется от городского пляжа. Если не начать уборочные работы здесь, то песок растянется по всему городу. И, как следствие, пылью будут дышать жители и гости столицы республики. Якутдорстрой работает не только со специалистами, но также привлекает и студентов на летний период уборки. Прибордюрная часть, тротуары чистим лопатой и щетками. Загружаем в бобкэт и в КАМАЗ. Конечно, помимо уборки пыли проводится и ежедневная поливочная работа. Специалисты трудятся в дневное и ночное время. Полив дорог именно, не то что саженцев, а именно полив дорог грунтовых, которые пыльные, это такие как Космонавтов, Пионерская, 50 лет Советской армии, Зала. Если раньше выделяли 4 основные причины сокращения продолжительности жизни – алкоголь, табак, малоподвижный образ жизни и неправильное питание, то не так давно этот список пополнился еще одним параметром. Городская пыль, она влияет на заболевания органов дыхания напрямую, обострение бронхиальной астмы, хронического бронхита, обла, ну и так далее. Сердечно-сосудистых заболеваний тоже. Однако специалисты отмечают, что есть несколько простых правил, которые помогут минимизировать влияние загрязненной атмосферы на свой организм. Необходимо использовать каждую возможность быть на природе, если стоит выбор остаться дома на диване или поехать за город. Также следует заниматься общей физической подготовкой и укреплением организма, правильно питаться, употребляя достаточное количество свежих овощей и фруктов, и соблюдать режим сна и отдыха без перегрузок. Надежда Саханская, Лилия Уваровская, Илья Сыромятников, Иван Сорокаумов, Якутск. Продолжим подводить итоги минувшей недели после небольшой рекламы. Оставайтесь с нами. Это итоги недели, мы продолжаем. Новая жизнь началась у счастливых обладателей квартир в микрорайоне Звездный. Работы в разгаре. На данный момент введено в эксплуатацию 7 домов. А по проекту запланировано 30 многоквартирных и 36 блокированных домов общей площадью почти 265 тысяч квадратных метров, рассчитанных на 11 тысяч жителей. Марина Захарова пообщалась с некоторыми новоселами. Работы идут полным ходом. Помимо самих домов идет обустройство зон отдыха, завершение строительства детских площадок, озеленение территорий березами, рябиной, шиповником и так далее. Тишина, умиротворение, чистый воздух и красивые постройки. Уже сейчас, находясь лишь в начале строительства, микрорайон обещает быть прекрасным местом. Дом нравится, но условия все есть. Доступная среда, прекрасно можно погулять. Район понравился, деревья, детские площадки понравились. Потому что сухо, чисто. И, озеленение уже привезли, уже преображается намного лучше. Детские площадки, они замечательные. Дети играют, бегают. То, что
Люди, которые вот ездят на колясках, они сами передвигаются. Смотришь, они дышат и сами передвигаются. Прекрасный вот вид. Озеро, хороший воздух. Насчет проекта, да, вообще хорошо, молодцы. Поддерживаю. Здесь и правда тихая атмосфера. Здесь чистый воздух, хороший. Жители приехали с разных мест. Кто с Хаутурина, Жарницкого, кто с 17-го квартала, Сайсар, а кто с поселка Кысылсыр, Вилюйского улуса. Жители отмечают, что, переехав на новое место жительства, были приятно удивлены. Конечно, небо и земля. Да, здесь лучше, конечно. Отказывалась сюда ехать, и плюсом для меня была именно доступная среда. Первоначально не хотела сюда ехать. Мне почему-то не нравился район отдаленности ДСК, да? Представляла совсем другое здесь. Район другой. А когда мы переехали, мне понравилось. Во-первых, тишина, спокойствие, да? Машины нету, как бы отдаленности. И воздух другой, совсем чистый воздух. Вот. И район спокойный все-таки. Детям понравилось, конечно. Сам микрорайон будет состоять из 3 секторов, а улицы будут названы в честь известных людей, напрямую связанных с космосом. Жители отмечают некоторые недостатки, на которые стоит обратить внимание, и надеются на их устранение ближе к завершению всех работ. Озеро, я думаю, что приведут в порядок. У нас там и уточки, и кулики, и чайки, даже цапель видела. Вообще прекрасно. Чтобы автостоянка была. Я бы сюда добавил, например, зону отдыха. Завершение строительства сулит введение таких социальных объектов, как поликлиника, школы, детские сады, крытый каток и спортивный зал. Также не забудут и про парки, скверы, где жители смогут провести свой досуг. Микрорайон «Звездный» планирует стать небольшим городом в городе. Марина Захарова, Виктор Дьячковский, Якутск. Произведение искусства, которое можно и нужно трогать руками. В Национальном художественном музее открылась инклюзивная тактильная выставка. Она адресована посетителям с проблемами зрения, но каждый желающий может посмотреть и ощутить картины. Экспозицию видела Лена Андреева. Во многих музеях мира запрещено дотрагиваться до экспозиций и картин, но в нашем Национальном художественном музее появилась уникальная возможность дотрагиваться до картин из Золотого фонда музея. И такие адаптивные экскурсии будут проходить ежедневно для каждого желающего. Тактильные модели – это специальные произведения, которые созданы для того, чтобы незрячие и слабовидящие могли наслаждаться также произведениями искусства. Для полноценного восприятия тактильных моделей сопровождаются экскурсиями от специально обученных людей. В Национальном художественном музее уверяют, что все условия есть для такой экскурсии. И особую известность приобрели московские, скажем так, мастера. Это семья Шу, Михаил Шу и Ольга Шу, которые как раз разрабатывают технологию создания этих тактильных макетов, которые созданы новейшими технологиями, новыми полимерными материалами. И, конечно, они учитывают особенности восприятия у людей с особенностями со зрения. Выставка тактильных картин состоит из 5 экспонатов. Они представляют из себя рельефные копии картин, которые находятся в Золотом фонде галереи. Стоимость таких моделей составляет около 150 тысяч рублей. Но благодаря гранту благотворительного фонда «Искусство, наука и спорт» музей смог реализовать инклюзивный проект тактильных моделей картин. Мы поддержали уже около 60 музеев. В этом году откроются тактильные экспозиции еще в 15 музеях в 13 регионах. То есть по факту это такая всероссийская работа, но на территории Якутии это действительно первые тактильные модели. И мы очень рады, что Национальный художественный музей поучаствовал в этом гранте. На открытие выставки пригласили горожан с нарушениями зрения и уже провели первые экскурсии. Мое детство сразу вспомнилось. И так приятно было ощущать, что вот голова коня, так, богатырь, в насадах – это оружие. Вот все присутствует. Эта выставка теперь будет работать постоянно. Ее создали при помощи благотворительного фонда «Искусство, наука и спорт». В Национальном художественном музее это не первый и не последний инклюзивный проект. Лена Андреева, Семен Семенов, Якутск.
Начало самых масштабных раскопок в истории республики проходит в Якутске. Общая площадь исследуемой территории около 2000 квадратных метров. Археологические изыскания проводятся на месте старой центральной бани по улице Чернышевского, где будут строить 12-этажный отель «Космос». Нашей съемочной группе удалось погрузиться в глубину прошлого века. Какие тайны могут скрываться под поверхностью земли, знает наш корреспондент. Знания об археологии у обывателей основываются на популярных книгах и фильмах. Благодаря этим сведениям можно предположить, что под верхним слоем земли скрываются старинные артефакты. На самом деле здесь необходимо быть очень внимательным, поскольку чуть ли не каждая пылинка представляет собой ценный исторический материал. На месте раскопок вскрываются и изучаются пласты земли с целью изучения культурных слоев. Нужно иметь в виду то, что специальность археологии, она сложная и требует массу времени. Эти раскопки будут проходить до конца археологического сезона, который мы называем конец сентября, начале октября, то есть до заморозка. Все это должно быть завершено. Исследуемая часть города особо привлекательна для археологов, поскольку недалеко от этого места располагался первый острог в долине Туймада. Однако активная фаза раскопок на территории старого города началась чуть больше недели назад. И за этот период времени удалось найти немало. У нас монеты две 19 века, 1858 и 1840 года. И одна монета екатерининская, еще более ранняя, конца 18 века. Безусловно, найденные материалы станут большим вкладом в изучение исторического прошлого Якутска, поскольку обнаруженные сегодня ценности станут большим подарком к 400-летнему юбилею столицы республики. Он старше даже, чем Санкт-Петербург, поэтому он представляет достаточно высокий интерес для нас, начиная с 17 века и заканчивая 20 веком. Тут много очень интересных материалов. Что еще удастся найти археологам во время самих раскопок, нам предстоит узнать. Однако не стоит забывать, что все работы ведутся в центре Якутска, города на многолетней мерзлоте. И она таит в себе свои неприятности. Опустимся чуть ниже, начнется, когда выйдем на контакт с вечной мерзлотой, начнется оттайка грунта и, соответственно, увеличенная влажность грунта. Что делать в этой ситуации? Однако нашим археологам не впервой проводить такие работы. К слову, при успешном ведении раскопок здесь будут проводиться экскурсии для всех желающих. Проводить археологические исследования на этой местности следовало уже давно, потому что здесь сосредоточен исторический слой города Якутска. Застройки здесь начинались в конце 17-го, начале 18 веков. Как показывают исследования, был уже найден якутский туесок, ориентировочно в 18-19 веков. И это самое начало. Надежда Саханская, Григорий Охлопков, Якутск. Профессиональному празднику Дню металлурга алданские золотодобывающие предприятия подходят с отличными показателями. Идет наращивание производства и внедрение в него современных технологий. Подробности расскажет Руслан Павлов. Увеличение производительных сил – вот главная задача алданских золотодобытчиков. Однако, чтобы нарастить объемы производства, приходится подключать новые технологии и модернизировать имеющееся оборудование. Золотоизвлекательные фабрики компании «Полюс Алдан» внедряют 4-й этап технического перевооружения, что позволит существенно увеличить переработку и получать больше золота. Решать поставленные задачи активно помогают молодые кадры. В данный момент на Куранасской ЗИФ внедряется 4-й этап технического перевооружения, в рамках которого вводится новое оборудование, и мы, как молодые специалисты, в том числе принимаем участие в пусконаладочных работах и в промышленных испытаниях нового оборудования, в результате которого мы увеличим производительность фабрики на 25%. Возможности фабрики не безграничны, поэтому в компании резко увеличивают объемы добычи золота методом кучного выщелачивания. Планы амбициозные, но выполнимые, и к их реализации уже приступили. Дан старт, хороший старт на проект в 5 миллионов. На базе старого проекта, когда мы укладывали 1,5 миллиона. И также дан старт нового совершенно проекта на участке Южный в районе ДЛБ. Там на 12,5 миллионов укладки в год. Это большие, хорошие перспективы, это серьезные инвестиционные проекты, которые требуют десятки миллиардов вложений. Но тем не менее, я думаю, вот буквально в 3-4 года мы эти проекты реализуем и выйдем в совершенно другой уровень
на другие перспективы. Не уступает коллегам и Селигдар. Здесь, наоборот, к крупному производству по кучному выщелачиванию подключают фабричную переработку. Одна ЗИФ уже работает в полную силу, впереди строительство второй. Кроме того, компания внедряет в производство уникальные разработки. На участке Самолазовский инженеры следят за работой экспериментальной установки для обжига золотоносной руды, не имеющей аналогов в мире. Да, эффективное производство. Да, долго шли мы к нему, там 3-4 года думали, как подойти к этой руде. Но нашли решение. Сегодня извлечение 80 с лишним %. Руда есть перспектива. Это второе или там третье уже рождение этого участка и предприятия. Соответственно, это плюс. И я думаю, что мы не стоим на месте, развиваемся. И наши специалисты находят решение. В данном случае это реализовалось здесь, на Самолазском. Золотодобывающие предприятия ждут возможности по использованию дешевой энергии, а точнее газа. Подключение к газопроводам позволит снизить издержки производства, что повлияет на себестоимость конечного продукта и не только. Это даст возможность, соответственно, повысить эффективность производства. А мы понимаем, когда на месторождении работают десятки и сотни людей, да, это рабочие места для жителей Алданского района. Мы понимаем, что возможность компании оптимизировать свои вложения, это значит, можно направить, в данном случае, на более бедные руды. То есть это продлить жизнь этого месторождения. То есть все нацелено на то, чтобы экономика Алданского района развивалась и, соответственно, экономика нашей республики. К середине текущего года и к своему профессиональному празднику Дню металлурга алданские золотодобытчики подошли с отличными показателями и увеличительным прицелом на год следующий, в котором отрасль отметит столетие золотодобывающей промышленности Якутии. Руслан Павлов, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Куранах, Алдан. В Амге отгремело открытие 14-й спартакиады по адаптивным видам спорта «Джулур». Гостей и участников соревнований принял стадион «Олимп». В эстафете зажжения огня приняли участие 10 именитых мастеров спорта, чемпионов и рекордсменов Якутии, которые прославили родную республику на весь мир. Среди них Степанида Артахинова, Владимир Балынец, Анастасия Диадорова и многие другие. Сами соревнования проходят по нескольким видам спорта. Лица с нарушениями зрения борются в голболе, легкой атлетике. Участники с нарушением слуха мерятся силами в легкой атлетике, пулевой стрельбе, настольном теннисе и шашкам. Спортсмены с поражением опорно-двигательного аппарата соревнуются по легкой атлетике, шашкам, настольному теннису и волейболу сидя. Мы все желаем, чтобы игры прошли на самом высоком уровне, чтобы спартакиада выявила самых сильнейших. Но в целом я считаю, что каждый участник этой спартакиады – это уже победитель. Еще раз вам огромное спасибо, успехов, процветания, больших достижений и спортивных, и человеческих вам. И разрешите объявить 14-ю спартакиаду по адаптивным видам спорта «Джулур» открытыми. Так, например, в селе Чепчилган самые меткие и точные стрелки оспаривали золотые медали. В течение 2 дней сурдоспортсмены в зачетной серии выполнили по 40 выстрелов. За баталиями на огневых рубежах следила наш корреспондент Нургуяна Егорова. В селе Чепчилган в спорткомплексе проходят соревнования по пулевой стрельбе. Сегодня на огневой рубеж вышли мужчины. Ну а этот вид спорта является паралимпийским видом спорта. Впервые она была включена в 1976 году. Но из последних достижений наших российских спортсменов можно выделить Сергея Малышева. Он в 2021 году в Токио завоевал бронзовую медаль. Ну а здесь, на Амгинской земле, кто же станет самым метким, мы узнаем чуть позже. Некоторые впервые стреляют, некоторые по второй раз. Ну, всякое тут. Насчет судейства тоже трудности есть, потому что мы не владеем сурдопереводом. Очень трудно с ними разговаривать. Все надо записывать. Команду записываем. Да, действительно, судьи не адаптированы к общению. К сожалению, здесь сурдопереводчиков не имеется, поэтому судьи со спортсменами общаются с помощью вот таких вот табличек. Допустим, вот подготовка 15 минут.
Когда начинается зачетная серия, судьи показывают вот такую табличку. Зачет 40 выстрелов, время 1 час, по 2 выстрела в мишень. Ну а спортсмены стреляют из дистанции в 10 метров, и за 1 час они должны уложиться, сделать 4 подхода. Вот следующие ваши действия какие будут? Ну, вот сейчас остается примерно 10 минут до окончания упражнения. Показываю табличку с надписью 10 минут. Вот сейчас прямо вот встала. Пойду спортсмену покажу. 10 минут. Вот так и общаемся со спортсменами. Среди женщин первое место заняла Олеся Слепцова из Среднеколымского Улуса, серебро у Савии Ивановой из Сунтара, бронза у Надежды Алексеевой из Вилюйска. Всего 57 спортсменов участвует на этой спартакиаде. Из них 2 спортсмена по полевой стрельбе, вот, из пистолета. Это 1 женщина и 1 мужчина. Вчера наша участница успешно выступила. Она заняла почетное 3-е место. Вот, она кандидат в мастера спорта России. Самая настоящая драма разыгралась в мужском дивизионе. Единственный из участников мастер спорта из Нернгри, явный фаворит соревнований Роман Бычев, неожиданно проиграл своим оппонентам и стал бронзовым призером спартакиады. Основная борьба шла во 2-й группе стрелков. Золото и серебро разыграли Алексей Стручков из Мегино-Кангаласского Улуса и Василий Прокопьев из Вилюйска. Ильяна Егорова, Михаил Юмшанов, Амга. Такой запомнится минувшая неделя глазами наших корреспондентов. А вы смотрели итоговую программу «Якутия. День за днем». Мы и дальше продолжим следить за развитием событий в республике и за ее пределами. Ну а я с вами прощаюсь. Всего доброго.